Почему мы чихаем? Ты, наверное, чихал не раз. Апчхи. И даже слышал, как другие чихают. Но почему это происходит? Давай разберемся. Что такое чихание? Чихание– это как мини-взрыв в носу, когда в нос попадает что-то лишнее, например, пыль, перо, пыльца или даже перчик. Организм хочет избавиться от этого как можно быстрее. Как это работает? Нос обнаруживает врага. В носу есть крошечные волоски и чувствительные рецепторы. Они замечают, что попало что-то ненужное. Мозг дает сигнал «чихай». Мозг мгновенно говорит телу «выдуй это все как можно быстрее». Происходит мощный выдох, чих. Ты резко вдыхаешь воздух, а потом с силой выдыхаешь его через нос и рот. Это и есть чихание. Оно может быть очень громким и быстрым. А зачем это нужно? Чихание очищает нос от всего лишнего. Пыли, микробов, пыльцы цветов, вирусов, например, простуды. Почему нужно прикрывать рот и нос? Потому что с чихом вылетают микробы, и мы можем заразить других. Лучше чихать в салфетку, рукав или локоть. Вывод. Мы чихаем, потому что наш нос защищает нас. Он выдувает все ненужное и вредное. Чих– это суперспособность тела, чтобы оставаться здоровым. Подписывайся на канал и не пропусти новые выпуски с профессором.